Все началось, когда мне было 6 лет. Я учился в школе, была середина урока чтения, и мне ужасно захотелось в туалет. На самом деле, в этом возрасте некоторые дети еще продолжают ходить под себя, и я боялся так опозориться на людях. Я поднял руку и сказал мисс Зебе, что мне нужно в туалет. После обычной речи о том, как я должен был сходить на перемене, она дала мне ключ к туалету для инвалидов. Была середина 5-го урока, коридоры были пустые, для меня выглядели как пещеры, и я тогда еще был очень маленьким. У меня были проблемы с открытием дверей, так что я минуту-две проторчал, пытаясь открыть эту. Когда я сел на фарфоровый трон, то услышал стук в дверь. «Занято», — недовольным голосом ответил я. Молчание. Позже стук возобновился. Он стал быстрее и решительнее. «Да подожди ты». Стук замедлился, и голос ответил. «Впусти меня. Мне нужно войти внутрь». Тогда я испугался. Стук и крик были очень громкими, но никто не приходил спасти меня. В конце концов, мой учитель пришел в ярости, потому что прошло почти полчаса. Когда я отказался открыть дверь, он вынул запасной ключ, открыл дверь, отвел меня к директору и вызвал родителей. Я должен был оставаться после уроков до конца недели. Я так никому и не рассказал, что произошло. Через несколько недель я вновь столкнулся с таким же явлением. Я только что отпраздновал свой 7-й день рождения, и моя семья устроила барбекю. Стоял великолепный солнечный день. Мы установили все на заднем дворе, но уголь отказывался гореть. Отец попросил меня пойти и взять разжигатель огня из сарая в палисаднике. Внутри сарая было довольно тесно, и я не совсем туда помещался, так что я просто открыл дверь, встал на цыпочки, чтобы достать до цели, а позже закрыл дверь. Стоило мне повернуться, как изнутри раздался неистовый стук. Это был уже другой голос, более глубокий, более задумчивый и злой. Я ничего не сказал и отошел. Я понятия не имел, что произошло, но был напуган. Тогда кулак опять ударил в дерево, и я вновь услышал голос. Я побежал обратно на праздник, остаток дня постоянно оглядывался через плечо. Как вы наверняка уже догадались, таких голосов было много. Я насчитал по меньшей мере 30. Я слышал их почти каждый месяц, все умоляли открыть дверь. В основном это случалось сразу после ее закрытия, как будто эти странные существа следовали за мной. Я никогда никому ничего не говорил, и, честно говоря, просто привык к голосам. Они всегда заставляли меня подпрыгивать, некоторые даже смущали, но я знал, что если я не открою дверь, то буду в безопасности. К некоторым голосам я привык настолько, что даже давал им имена. Был один, который всегда появлялся у двери дома. У нас было матовое стекло, и можно было разглядеть силуэт мужчины среднего роста в какой-то кепке. Он всегда молчал, но иногда засовывал в почтовый ящик конверты с пустыми бумагами. Я звал его почтальоном. Этот был одним из самых жутких. Если я пытался поговорить с ним, существо резко поднимало голову вверх и начинало стучать. Я вообще решил не обращать на почтальона внимания. Я сохранил в себе столько нормальности, сколько возможно в таких условиях. У меня было много друзей и даже кое-какие отношения с девушкой. Неплохо для парня, который просыпается в середине ночи и внимательно слушает, не стучатся ли в дверь. Да, мои друзья считали меня странным, но мирились с этим, но позже вещи начали становиться странными. Ну точнее, еще более странными, чем обычно. 3 недели назад я проснулся в слезах и холодном поте, сам не знаю, почему. Насколько я помню, до пробуждения я спал спокойно, без кошмаров. Буквально сразу после того, как я открыл глаза, ко мне в спальню постучались.
Но не так, как обычно, это был поистине безумный стук. «Кто там?» — закричал я. «Пожалуйста, помоги нам», — ответил некто. Я удивился. Это был тот самый голос, что на том моем дне рождения, но сейчас он казался по-настоящему искренним. В голосе чувствовалась боль, словно говорящий был тяжело ранен. Я хотел встать, но колебался. Меня никогда раньше не искушали таким образом. Честно говоря, я в то утро был очень близок к открытию двери, но в итоге удержался от этого шага. Через 2 дня я зашел в местный магазинчик. Я только заплатил за бутылку молока и газету, когда кто-то сильно ударился о дверь. Одновременно послышался длинный плачущий визг боли. Я повернулся к двери, но на стекле было расклеено столько рекламных бумажек, что я разглядел лишь силуэт женщины, стучавшей по стеклу ладонями. Продавец смотрел на меня как на сумасшедшего. В конце концов, я спросил, есть ли у него туалетная комната, и прятался там 10 минут, пока крик не прекратился. Так повторялось еще 4 раза. Я слышал смесь криков и слезных призывов. А вчера приходил почтальон. Сначала он вежливо постучал, затем просунул конверт в ящик. В общей сложности 10 коричневых конвертов. Почтальон подождал несколько минут, пару раз постучал, затем оставил меня в покое. Каждое письмо содержало лист бумаги формата А4. Но кто-то что-то на них писал, да с таким нажимом, что в центре каждой была большая дырка, а края потерлись. Я сунул их обратно в конверт и попытался выбросить все это из головы. Ночью кто-то яростно стучался в дверь моей спальни. На этот раз не было ни крика, ни воя, ни рева. Просто плач. Десятки и десятки голосов тихо всхлипывали. Еще один удар в дверь. Штукатурка посыпалась со стен на ковер. До сих пор не было слышно ни одного слова, за дверью лишь плакали. Я вскочил со стула. В углу двери появилась паутина из трещин. Мой телефон зазвонил, и я услышал стук в оконное стекло. Я снял трубку и на том конце услышал еще больше плачущих голосов. Даже не рыдающих, это больше походило на рев ужаса и тоски. Я повесил трубку, но звонок продолжался, так что я отключил телефон. Почти всю свою мебель я подтолкнул к двери и окну. Так прошло 3 часа с начала стука, который не ослабевал, как и плач. Я был абсолютно уверен, что моя дверь долго не протянет. Что касается моей баррикады, ее можно разбросать за пару минут. Я впервые столкнулся с реальной возможностью смерти. Чего они хотят? Может, они и не хотят причинять мне боль. Раньше они казались страшными, несущими угрозу. Зачем они это делают? Может быть, стоит и открыть. Может быть, стоит впустить их. И вдруг наступила тишина. Даже плач прекратился. Я сидел не шевелясь в течение минуты, затем встал и поспешил к двери, чтобы выйти на улицу и убежать подальше от этой комнаты и проклятого стука. Разобрав баррикаду, я повернул ручку. Заперто. Опустившись на колени, я заглянул в замочную скважину. За моей спальней не было привычного коридора, там была другая комната, какая-то библиотека или учебный класс. Там никого не было, кроме ребенка, который сидел ко мне спиной и читал. Я постучал в дверь. «Эй, парень! Открой дверь, ладно?» Он удивленно оглянулся. «Да, я здесь», — громче сказал я. «Можешь открыть дверь, пожалуйста?» «Я не могу. Я наказан. Мне нельзя ни с кем говорить. Уходи». Он отвернулся от меня. Поставленный в тупик и раздраженный, я начал вставать. Громкий стук еще раз нарушил тишину. Звучало так, будто что-то тяжелое ударилось о стекло. Мое окно. Это была даже не попытка прорваться внутрь.
Кто бы ни был за занавеской и стеклом, оно знало, что я внутри. Оно знало, что я напуган. И оно хотело, чтобы я боялся. Я прильнул к двери и начал отчаянно бить по ней кулаками. «Эй! Впусти меня! Мне правда нужно, чтобы ты открыл дверь».